Когда ехал. Нормально. Все в порядке. Да только чуть-чуть переживаю. Да, не переживай. Мы все переживаем, и не чуть уверен. Ну да. да. Но ничего, это приятное переживание. Да, да. Тебе рассказал я понял. Ну, как бы, фух, сейчас я. <связь> Смотри, давай мы начнем сначала вот. Бизнес, да. вот. А в дальнейшем. Ну, сейчас. Пишем, Да. Я фамилия и имя отчество. Э, Посередине здесь. Пишем здесь. Соглашение. Я фамилия и имя отчество, то, которое какое-то в паспорте. Угу. Или в военном деле какое-то. Ну, какой вам удобно. Давай, давай, который вы ему берите. Даю добровольное согласие. Оказывается, действие... органом Федеральной службы безопасности, Российской Федерации. Я думаю, что за информацию это на возможные оперативные расходы здесь 10 тысяч гривен. Возможно, тебе придется покупать какую-то курки. У тебя поезд поезд ладно? Я вас взял билет на 7 часов. На 7 часов.